Yo guys, it's my boy, how you doing? Welcome to another video. Today we're gonna be reacting to BUMBLE, BEEZY and ROUX and Animal Jax live Studio 21. It's been a long time since we did the video like this, and you guys have been asking for this reaction, and I'm gonna deliver. I'm sorry I didn't react before. I told you guys, be patient when you ask for a song or for a reaction. Be patient. I see it, and the more people want it, the faster I'll do it. Yeah, let's get it, man. Let's go. We know BUMBLE is fire. The only reason I haven't reacted to a lot of BUMBLE is because BUMBLE claimed my last video, and I don't like to work hard and then someone just comes and claims your work. Man, it's a whole thing. We already spoke about this, man. Let's go. We all know BUMBLE is fast. Not faster than Oxymoron though, but it's fast and it got bars. I only reacted to one song, ДЖАZ, and that song was already fire. I was hype, that's why I was heartbroken when he claimed my video, because I thought he would see that shit and be like, oh man, this guy is dope. Alright man, enjoy. Bye. Это мой проходной билет, самый опасный аттракцион. Я проливаю на их города свет и проливаю кровь прямо на флоу. Я выставляю трофей на торги, все ваши враги, мой стартовый лот. Но я забираю их за долги, везу себе в дом, поставить на бой. Но это потом кладет тебя в гроб. Ранний МС, гробовщик. Далеко не парень, а skills are here. And I'm like, yes, I'm with this shit. Я представляю вверх пищевой цепи. Именно синдром, так и все ждут лишь. Okay. They're going good. I think that one is ROUX, right? ROUX, and this one is BUMBLE. Of course, BUMBLE we know. They are going good. Фаст, флоу, я залетаю в тусу каждый раз, как первый раз. Потом беру майк и предъявляю свой паспорт. Shot to the bartender, drink till the follows on my agenda. Drink a little fucker with the juice, dance all night. Little boy, call it проверка, like what's up, what's happening? One song, guess I maintain it. Exchange rates is fucked up, but I don't care with them Ben Franklins. Two more shots, then again watch me diddy bop. On the new battle for my brother like it's. Remember I told you he's fast. And destroying some English words there. Russian inks, da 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 da. That's really dope. Two more shots, then again watch me diddy bop. On the new battle for my brother like it's nothing that can kill this party with my credit card. Hands on deck trying to regulate. Looking in my face, she can lick your face. The clean and the king. Killer beat, superstar, the party like a BDK. I'm drinking on the phone, it's like it's fucking party guest list. You can't afford to while recording, do a honey dicks to impress me. Shit is funny when you're looking at me like you on me 10 racks, bitch. You aren't ready for the middle language on the side, so I'll present shit. Моя лайн проникает в тупик, туже я вложил в боевой шифр. Позови сюда мозг, фильм этот мощь, это не должны. Это не варит тема, тем же хватит силы раздеть всю площадь. I didn't want to pause it, but damn, they are going crazy, man. I just want to listen to this shit straight without pause. If I don't pause, you guys will not see this, as you guys know. Oh man, alright. Они вместе слабых, вместе сильных, вместе с теми равные больше. От меня ведет 808, кто это переведет достоин пути. От тебя ведет мой флоу. Ты блефуешь, а на деле тебе некуда идти. Я заведу всех в лес, как Иван Сусанин. Добиваюсь теперь больше, чем было в разы. Добиваюсь нормальной Елизавета, просто до этого вида не было, кто же там впереди. My man ROUX also is fast. My man ROUX is fast too. And I like when rappers or artists go back and forth on a song, like someone rap this like 2 lines, and then the other person takes over that line and makes it better now, and that's the dopest shit I like in artists. If artists do that thing. Oh man, this one, I was trying to remember a song to give you an example. Go check Big Sean. There's one song that he made with Hit Boy. Yeah, one song that he made with Hit Boy. I don't know, I forgot the name of the song, but go check that song. I don't know how you're gonna check. But I like how when rappers go back and forth like that. I guess
The Animal Jax is the band. Yeah, the Animal Jax is the band. Alright, song 2. Song 2. We're going for song 2. Бро, я слушал лишь себя, не слушал их пиздеж. Можешь дать и банде есть, это значит ты растешь. Было тяжко, я молчал, ты деляет до семьи. Ты впервые ловишь вайб, окей, я ловлю в седьмое. Каждый день представляю стек, мне не подцепят, ну вуаля. И он на столе еще до конца дня. Много людей греют души здесь, про души очаг. Ведь если фейс, если спросят фейс, мы будем молчать. Смотри сюда, время 6 утра, не посанул. Если ты делал тему, если сделал, то салют. Лох не схватится за ум, бой вас улиц не зовут. Ты пиздишь через толпу, но в инсте кричишь сум. Hold on, I gotta fix my light. I'll be back. Yeah, I think I had to fix my light. Yeah, let's go. Ой, не участвуешь в схеме в этой комнате ушастые стены ветер. Где мотивы есть вообще, затруднись ответить. Ты слишком туп, чтобы понять, не даю советы. Не парься, просто чекай вайб, просто чекай вайб. Не базарь, не смотри на сраный циферблат. Похуй роли эпизод или эдипайс. Время будет старым, но если не прерывать, чекай вайб, просто чекай вайб. Не базарь, не смотри на сраный циферблат. Похуй роли эпизод или эдипайс. Время будет старым, но если не прерывать. Высокомерный пацан просто сложил вашу жизнь в ящик. Я кидаю салют всем, кто знает меня настоящим. Я никак не найду силы называть тебя светящим. Не ставлю себя выше, просто ты мягкий. At the moment, like the second song, I'm not feeling as much as the first song. The first song was fire. The second one, I'm not feeling as much. I'm not saying it's not fire, but it's cool. But the first one was cooler. И как хрящик, иду мимо, ты уводишь взгляд, словно я маньяк. Я же пудо, словно создал град. Поднять якоря, я чистый и мне в хайп, нахуй известняк. Только так я ловлю вайп, и вайп ловит мой молодняк. Я харизматичен и без бэквуд или OCP. Я был дома, так и понял, вайп совершил кульбит. Мой тим объективно взрывоопасный, как TNT. Я гоняю за капустой спортивно, как TMT. Я на серьезный шаг на заднем сиденье S63. Здесь на новеньких вещах, вроде вчера я был как ты. Эти что-то верещат, даю силу со слепоты. Ты впервые ощущаешь, не стоит благодарить. Просто дальше чекай вайб, просто чекай вайб. Не базарь, не смотри на сраный циферблат. I take it back. I take it back my statement that I said I'm not feeling the second song. I take it back. I take it back. Now I'm feeling it. Now I'm getting excited. I'm getting hyped. Not as hyped like is it like, but I'm getting excited. Время будет старым, но если не прерывай, чекай вайб, просто чекай вайб. Не базарь, не смотри на сраный циферблат. Похуй роли, эпизод или эдипайс. Время будет старым, но если не прерывай, чекай вайб, просто чекай вайб. Не базарь, не смотри, просто чекай вайб. Похуй роли, чекай вайб. Время будет старым, но если не прерывай. Alright, the first two songs, fire. I know I said the second song I was not feeling it, but I felt it. Pause. 2 songs, fire. 2 songs. 2 out of 2. Ooh. Я не вру шкурами, я честный. Look at these stats on my neck and my chest, bitch. Ищешь имя для дочки, кайф мой смэш-лист. Наводя холм и говорит same shit. Why I'm so selfish, cause I'm single. I'm not a human being. И меня, сук, чаще, чем гоняю в барбер. Но могу объяснить, почему я один. Я гоняю в стрип-клубы, даже в туре, потому я один. Саня на мобиле водяных, от 7 до 9. Курить, потому я один. Я не меценат для нищих, я таким для папик, увы, потому я один. Я больше не хочу трат времени и сил на чужие долги, потому я один. Она даст мне на первый дейт или третий дейт, потому я один. На шумные тусы при всех. You know what I'm gonna do? I'm gonna react to one more Bumble piece because this man is fire. I need to react to one more. If he claims that I had that reaction, we're done. Well, give me one more Bumble piece.
And let's pray it doesn't claim it. Cause bro, I don't like to work hard, man, for someone else. You know I be working, man. I be working. Yeah, but I'm busy, man. Aside from he claiming my video, fire, man. Hey, man, we know you are fire. I know he's fire. I just reacted one song. This is the second Bumble BEEZY reaction we have in the channel. We know he's fire. We're not hating on him. And don't sleep on ROUX too. ROUX, fire too. ROUX is the first, I think the first video on the channel. And I like him too. He's fire. Убежит со мной в туалет, потому я один. Эй, хоу, тебе парят лишь фолловеры в инста. Загружая горы в аду. Пока ты напиваешься на баре до свинства, я пожарю новых подруг. Они готовы повторить это на камеру, на пятое полено, потому я один. Твой парень, две двери от нас. Ты хватаешь меня типа за колено, не люблю этот тип. Поливает ты бокалом, знаю меня второй час. Пофиг говори, но я не буду входить. В каждом городе гора тебе подобных вагин. Нахуй как аппарат, потому я один. Парни ведут себя как свиньи, дезэффекту. Не осталось принцев, хоть ищи их с ПСБ, йоу. Бедные девчонки ищут истину в вине. Но хотя ничего не делать, ты что принес бэнкрот. Какой парень, какой парень, какой замуж, какой замуж, какой парень, какой парень, какой замуж, какой замуж, какой парень, какой парень, какой замуж. Разговор 5 минут не об инсте, ты устанешь. Какой парень, какой парень, какой замуж, какой замуж, какой парень, какой парень, какой замуж, какой замуж, какой парень, какой парень, какой замуж. Где твой мозг? Там же где сейчас мой хер, но ты все палишь, ты любовь. Грустно. Я ебу ты, сука, 10, ты удивилась, почему я один. Один не потому, что я хочу быть как ты. Один не потому, что продуктивен как все. ROUX, Bratan, what's this, bro? What flow is this you're unlocking? I was not sleeping on you on this video. I knew you had something. You bring something else. ROUX, Bratan. Грустно. Я ебу ты, сука, 10, ты удивилась, почему я один. Один не потому, что я хочу быть как ты. Один не потому, что продуктивен как все. Один напишу лучше каждый новый свой стих. И зачем тебя любить, если ты каждый божий день с утра до вечера сосешь, не ебешь мозги. Ты неправильная тёлка. Да и потому, что я один, есть правильный тип. Я тебе ни за что не поверю, твои бляски фейс. Вот как гарпун, чехол для хуя. Там на порт, ты готова в клуб, там готовый я. Знаешь, почему я один полгода, но Yo, what's up? What's up? What's up? I was having some on my ears. Like, I was not hearing the song anymore. За что не поверю, твои бляски фейс. Рот как гарпун, чехол для хуя. Там на порт, ты готова в клуб, там готовый я. Знаешь, почему я один полгода, но просто мы одни с Антоном, да флоу как дома. Рэп хэп так клёво. С кем бы я ни был из них, но так и никто не сделал, потому я один. Мой день, новый скилл, и нет времени на бас, потому я один. Каждая мадам не понимала мое дело и высаживалась вот, потому я один. Да ты говорила, придумай что-то получше, я придумал и нашел наконец компромисс. Уже из томный строк про богинь, но вырастают они всех вагин. Ведь обходил мне, водитель один, тот сорт торм женщин давно погиб. Даже не верю вам без обид, у меня ген как века долин. Давали граф сплит, вот он малым, давал урок, с тех пор я один. Парни ведут себя как свиньи, дезэффекта. Не осталось принцев, хоть ищи их с ПСБ. Бедные девчонки ищут истину в вине, но хотят ничего не делать. Yo, I'm late. I know I paused before the drop, but I'm late. Fire, I'm late, man. The third one is fire, man. I think this might be my favorite. Бедные девчонки ищут истину в вине, но хотят ничего не делать, лишь чтоб ты нес бэнкрот. Какой парень, какой парень, какой замуж, какой замуж, какой парень, какой парень, какой замуж, какой замуж, какой парень, какой парень, какой замуж. Разговор 5 минут и об инсте, и ты устанешь грустно. Какой парень, какой парень, какой замуж, какой замуж, какой парень, какой парень, какой замуж, какой замуж, какой парень, какой парень, какой замуж. Где твой мозг? Там же где сейчас мой хер, но ты все паришь в телефон. Она сама решит проблему, это вряд ли все бухла. Что она выпьет за уикенд и фабрикальных все дерьмо. Что она крошит в туалете, чей-то кат, и все это то. Почему место рядом с ней всегда вакантно? Damn! Yeah, the third one was fire. Third one was my favorite. Catch it fire! Now we're going to the last one, I think. Now this is the last one. The third one, fire. All of them so far, 3 out of 3. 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 3 out of 3.
Я накопил себе планы на год, реализовал их быстрее, чем думал. Весь город отстал на 10 шагов. Я дал жару, будто попал прямо в улей. Все из головы летит в окно. Все, что туда залетело, убило тебя в слюне. BEEZY было есть, кореш и партнер. Много лет назад, будучи малыми, уже не делали булочки. Тонны материала, все как и намеревалось, себе так и не перевало. Во время дихлорианов, как у Йода, рассекаем мириады систем. Твой понт — это комплекс. Я раздвигаю твои суки ноги и натягиваю себе контекст. Мимо хатного шоу у нее за метро, называю это мой тиктокинг. Твой зап выглядит так, как будто мне выпало 20, а то мне 21. Но таких станков я уверен, что я не видел давно. Я словно вода, ставлю тебя на репит, перекур и еще на репит. Мне больше не нужен ребут, у тебя что-то меня были все эти старики. Извини, это максимализм. Слэм-данк я... I was trying to decipher what he said in Russian, but my Russian is not on that level. Yeah, but the first one, so far, not feeling it. But it can still change, like the second one. Yeah, like the second one. The third one, I'm not feeling it. Not third one, the fourth one. But it can change my mind soon. Let's get it. Баскетболист, я иду через толпы людей, лиц и те без замяты как рис. Моя репутация, мое лицо, мне нальют стаканы, кричат не спи. Не думая, выпив воздал его, я первый раз здесь, но первым не из них. Все, я меняю спад, БМСК, столько мест я скину прилипа, от песка, меня крестя, вижу по глазам, это знак, я всем вам нужен бай, мотокрас, у вас есть я. Понял, если кэш, не беру, если там экспо. Посмотри на стол, там сет покруче, чем на экспо. Понял, если кэш, не беру, если там экспо. Посмотри на стол, там сет покруче, чем на экспо. Мой трек — это Саня Маккуин или MCM. Самый свежий бэкпекер, моя бумага А3. Bumble BEEZY. Bumble BEEZY is crazy, man. I have no other words. Bumble BEEZY is crazy. He's talented, man. Bumble BEEZY, I can't. They just finished the song, man. Because if I keep talking about Bumble BEEZY, we're gonna make this video too long. Bumble BEEZY is fire. That's it. Fire. Fuego. Caliente. MCM, кэшак, где же их пейпер? В их карманах лишь пыль, ведь в головах по-прежнему ветер. Флоу звучит как Бенджамин Ф, их флоу звучит как вежливый фэггет. Don't you hate, как пули Black Panther. Как пули Black Panther, full respect. Hey, man. Mbappe, RIP to Chadwick Boseman. RIP to Chadwick Boseman. Forever Black Panther, man. Mbappe. Wakanda forever! Shout out to him. Rest in peace, brother. Rest in peace. Rest in peace. От олдскула, у нью-скула, в натуре есть ментор. Я полетаю в Москву, утром проснусь, ночью от СМС с кем ты. Хочешь забрать нас на охоту, судо тут в курсе за все эти схемки. У меня синдром Сашмира, 10 человек на хате тусят за мой счет. Твоя банда прилипала гэнг, я даже не думаю, но ребята намекают, чтобы взял еще. Сука, все пытаются спалить СМС от спера на моем дисплее. Ебанись там сумма, демоновый кап, сука, в нас ворох и на зиму бог везде, но со мной даже нет сумок. Хвала небесам, rapping for the life of a hood rich. Я не говорю, что ты гуфи, ведь все, что ты базаришь, это bullshit. Уже вылетаю снизу Uber, я меняю геолокейшн за минуты. Да вот что там не базарил здесь вещи, мутим лишь я Иван, но это не путай. Я меняю спад, БМСК, столько мест я скину прилипа, от песка, меня крест я вижу по глазам, это знак для пикеш я. Всем вам нужен бай, ну как раз у вас есть я. Понял, если кэш, но не беру, если там экспо. Посмотри на стол, там сет покруче, чем на экспо. Понял, если кэш, но не беру, если там экспо. Посмотри на стол, там сет покруче, чем на экспо. Чем на экспо. Сет покруче, чем на экспо. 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 Понял, если кэш, но не беру, если там экспо. Посмотри на стол, там сет покруче, чем на экспо. Понял, если кэш, но не беру, если там экспо. Посмотри на стол, там сет покруче, чем на экспо. Чем на экспо. Чем на экспо. Посмотри на стол, там сет покруче, чем на экспо. Чем на экспо. Чем на экспо. Посмотри на стол, там сет покруче, чем на экспо. Yeah, man. Fire, man. Shout out to Studio 21. And Studio 21 has not claimed none of their videos. They allowed me to react to all of their videos. They ran and reacted to. They did not claim neither of them. That's why I'm reacting to them again. I thank you, Pacific Studio 21. You guys are dope. I reacted to 3, Studio 21, all of them.
not claimed, I monetize, I can monetize them. I appreciate you guys, man. You're like, yo, I work hard. It's you guys. Thank you. I appreciate you guys. Yeah, hopefully you don't claim this one too because it's a reaction video still. Yeah, I appreciate you guys. Yeah, more reaction from Studio 21 down in the comments. I'll react to it. You guys know, okay? Just be patient. Just be patient. That's it. That's the only thing I ask for you guys. Keep requesting and make the people down in the comments agree with you guys. The more people agree with you, the faster I do the reaction because I feel like you guys want this song more. I don't know. Yeah, the more you guys ask, the more people want the faster I react. Thank you guys. See you tomorrow. Peace. Subscribe to my